концентраты, блин, сплошные. А дома-то как было? Придешь вечером, а забрение машины не за хвост собачьи. И гнусь кругом сплошная. Новичков нынче как собак неведанных. И все они лучше стариков знают. Да. А все-таки накоплю я на свой домик. Чтобы речки, и чтобы лес рядом. И ни радиации тебе не хватит. Выручайте! Кто-нибудь, а? На колбасу и батона нынче хрен выезжает. Да, настроение хуже не бывает. Глянусь кругом сплошная. Новичков нынче как собак нерезанных. Все-таки накоплю я на свой дом. Да, такая пруха была.
еще хабар не хуже. И все. Завязываю зону. Эй, кто-нибудь! А все-таки накоплю я на свой домик. Чтобы у речки. И чтобы лес. Выручайте! Кто-нибудь! Тварей. И сволочей разных. И что же оно за выжигатель такой, а? Правду они говорят или... Кусок бы меня такой. Здоровое, чтобы там светило. Скорчащий высокий. Ничего, ничего. На роду написано, так оно и будет. Как бы я солдат их уконченных. Второй раз весь прибыль так за месяц отобрали. Что вообще? На нашем горбу в рай въезжает. И что же оно за выжигатель такой, а? Правду о нем говорят или брешут? Фу. Никого на горе. Ничего, ничего. Нормально, разъемся. Вот и хорошо. Не зря же я тут вон сколько неба копчу. Я и друганы мои прорвемся.
пошел на... Смешно прям не могу. Сейчас проверим, чисто помнят руки лабуха или не помнят. Ехаем веселее! And perhaps one bottle would have been enough. Oh god. My head is killing me. Yeah.
уже все. Понты еще и братские. Ну типа сталкеры мы крутые. Хоть бы косорылых каких пошмалять, а то скукотища. Ёханы баба, заманало уже голодным бегать. Давать охота. Достала она в натуре уже все. Вот природа, ёпки, походу обсохнуть не успеваю. Ноги постоянно мокрые. Баба, заманало уже голодным бегать. Хавать охота. We'll be right back.
Лови, педрила! Perhaps one block would have been enough.
дежурным бегать. Давать охота. Я эту зону в город хочу. На, и чё б за бодяжек, жрать охота, писец. Танда! Фрейра повалили! Ну, подорвали, пацаны! На, братва, а вот чё ещё? Ща мы их! Ну давай, давай! Братана сидят, трындят. Один такой: слышишь, братан, мы же с тобой с малолетки корешат. А ну давай, я тебе на память что-нибудь накормлю. Вали, вали его! Твою мать! Твою мать! Зашибись, готово. А второй, ты не понял, а ща мы их! А хули там все четыре буквы? А ну чики-брики и вдарки. Стоят типа таких два конкретных лоха сталкера на свалке. Один у другого типа берем его тепленького. Слышишь, а я чё-то кондёха не веселей. Мы им бабло дали? Дали. А чё эти пацаны куда-то слиняли и не танцуют? На, быстро, ну ты, обходи, дядя, обходи эту шелупонь. Я тебе уже и оп, это по-любому не одна и та же шня. Вали! Вали его! Блин, на кармане в натуре голяк. Хоть бы олень какой-то попался с поворотом. Лучше с бабьем. Хоть бы косорылых каких пошмалят, а то скукотища. Нету, бля, жизни в натуре. Нигде нет. В городе Ментышмана. Тут салон. Заходи, сбоку заходи. Чики-брики и в дамки. Ща мы их! Ну, подорвали, пацаны! Где эта шелупонь? Кондёха веселее! Вали его! Ща мы их! Ну чё, пацаны? Быстро! Обходи, обходи эту шелупонь! Мать
блять, короче, присылает пацану нормальному на кичу маляву. Типа, сынок, ты как на крытую пошел, по хозяйству жопа полная. Весна уже пришла, надо огород там перекопать. Капачка, вали, вали его! Сама нифига не справляюсь, а ни одна сука голимая не поможет. Ну, пацан ее так отписывает. Типа, мать, оно и классно, ты огород лучше вообще не трогай, ты так перебесил. Ну давай, давай! Попали, попали, сука! Не мандражой, пацаны! Обходим! Не мандражой!